Спасибо вам большое. Я думаю, это будет очень важно для пациентов. Это улучшит качество медицинского обслуживания лабораторных исследований. Сегодня сегодня у нас очередное мероприятие. Мы очень частые гости в городских больницах, поэтому предприятие Центравис сегодня передает лабораторное оборудование, оборудование для операционной и оборудование для реанимации. Мы всегда стараемся быть впереди с новейшими технологиями, поэтому Предприятие очень трепетно относится к тому, чтобы жители нашего города получали качественную медицинскую помощь. Ну и сегодня очередной вот такой подарок, который оно преподносит первой городской больнице. Это подарок далеко не первый. Совершенно недавно, наверное, месяца два или три назад, Сентравис нам презентовал накопитель кислорода, да, который помогает тяжелым больным получать кислород. Очень важное оборудование. Это оборудование, которое сегодня подарено, оно не менее важно. Ну, что такое лаборатория да? или оборудование для лабораторных исследований? Это самое важное для врача, для понимания того, что с пациентом, какой диагноз. Не менее, но не менее важное оборудование – это оборудование для отделения реанимации. Там монитор, который подключается к человеку, скажем так, и фиксирует все жизненно важные функции человека. Это и пульс, и артериальное давление, снимает электрокардиограмму, измеряет сатурацию, это насыщение, уровень насыщения кислорода, крови. То есть очень важное, скажем так, оборудование. И не менее важное нам подарили для отделения урологии, это бестеневая лампа в операционную, то есть, которая поможет да, в операционной, и электроотсос. То же самое, это то оборудование, которое используется в отделении урологии для проведения операции. Операций в Никополе проводится много. Вообще хочется сказать, что первая больница самая такая большая больница, которая помогает пациентам и проводит интенсивную помощь. Поэтому без оборудования действительно сложно. А так при помощи, скажем так, бюджета городских властей и помощи предприятий, так вот можно, в общем-то, и оказывать помощь, и выживать в наше сложное время.